На черговому засіданні літературно-музичного салону Натхнення, яке пройшло в читальній залі центральної бібліотеки комунального закладу культури Жовтоводська ЦБС, було проведено літературно-музичний клавесин Жива краса мелодій вічних Лунає крізь віки, присвяченої музиці епохи бароко. Протягом заходу усі присутні ще раз переконалися, що музика доби бароко найбільше досягнення людського таланту і розуму. Вона вже живе і буде жити ще не одне століття. На вечорі пролунали найкращі музичні твори великих композиторів цієї епохи: Георга Фрідріха Генделя, Антоніо Вівальді, Йогана Себастьяна Баха у виконанні викладачів та учнів музичної школи. Зеле барокко, чисто светло и высоко, расправлены плечи, раскинуты руки, подальше от горечи и от разлуки, взаимообмен и понимание, нежность, надежда и сострадание, преображение и гармоничность. Так созидается новая личность, медленные, плавные движения свободы отодвигаются мысли и своды, черные окна с белой решеткой, руки и лица, честно и четко. интересных эпох в мировой культуре. Интересна она своим драматизмом, интенсивностью, динамикой, контрастностью и в то же время гармонией, целостностью и единством. Для нашего времени смутного, неопределенного, гипердинамичного, ищущего стабильности и упорядоченности эпоха барокко необычайно близка по духу. Именно поэтому нам было интересно обратиться к этой теме, чтобы найти в прошлом ориентиры, способные помочь человеку в поиску себя в самых сложных жизненных коллизиях. Конечно же, рассказывать обо всей музыкальной культуре эпохи барокко – это все равно, что объять необъятное. Поэтому отдельные ее грани мы рассмотрим более подробно, а другие – менее. Пестрота жизни, переполняющая музыку этого времени, по законам барочной антиномии уживается с напряженными духовными исканиями. Чувственная красота искусство барокко залог любви к нему, но оно обращено не только к сердцу, сердце и разум, любовь и познание. Вот ряд антиномий, относящихся к сфере восприятия искусства. bye